В Республиканском доме детского творчества «Айнар» провел лекцию преподаватель Московского архитектурного института Глеб Соболев. Российский архитектор впервые посетил Абхазию и получил возможность непосредственно составить свое мнение об облике наших городов, в частности, Сухума. Как прошла лекция в Айнаре, какое впечатление оставила наша столица, об этом пообщаемся с Глебом Соболевым в нашей студии. Здравствуйте. Здравствуйте. Итак, вы завершили лекцию в Айнаре, преподавали, я так понимаю, нашим юным творческим, скажем так, особам, людям. Как бы вы оценили вот этот интерес, как ее восприняли ваши слушатели? Ну, во-первых, я хотел бы отметить, что это была не просто лекция, это был разговор, да, и было не очень много человек, это были не только молодые люди, да, пришли, и несколько человек... То есть я не знала все подробности. Да, несколько человек, которые, интересуются архитектурой, да, и моя лекция называлась «Слова и дома», да, и она была посвящена связи языка и архитектуры и пространственного мышления, да, и я рассказал в том числе о своих проектах, в которых я попытался как-то эти мысли выразить. И мне кажется, что в Абхазии, где все де-факто двуязычные, да, как минимум, да, а может быть и триязычные, да, то наличие другого языка, это обогащает культуру, и это тоже очень важный момент, чтобы и не только абхазский язык устный сохранялся, но и архитектурный язык абхазский тоже сохранялся. Да? Интересно все-таки, были ли вопросы, и действительно соотношение языка и архитектуры, это, может быть, не совсем привычно слышать такое сочетание? На самом деле, эта тема, может быть, она где-то в каких-то там кругах, да, курсирует. Профессиональных, да. И она появилась не сейчас, а в 20-е годы, да, и позже повлияла. Но если вернуться к впечатлениям, да, и я, на самом деле, второй раз в Абхазии, первый раз я был, наверное, лет в 9 в Очимчире, да, еще в советское время, и мои воспоминания очень смутные, помню только инжир, который вот такими красными пятнами на асфальте основной улицы, да, и свод из деревьев, который я закрывал. А если говорить о нынешних впечатлениях, то они положительные, да, потому что даже когда я пересекал Сочи, и на фоне Сочи Абхазия выглядит для меня более спокойной и более культурной, потому что, на мой взгляд, то, что происходит в Сочи, это вакханалия какой-то не очень хорошей архитектуры и не очень правильных, с моей точки, градостроительных решений. Но это, опять же, такой поверхностный взгляд, но контраст этот виден, да. Да, когда заезжаешь. Да, и в Абхазии мы отдыхали, я приехал забирать семью отсюда, да, в Сосновой роще, и тоже было очень приятно видеть, что эти здания 70-х, 80-х годов постройки, что они сохранены, и в них не появилось такого, знаете, такого дорого-богато кича, да, а сохранена какая-то культура отдыха, и, конечно же, природа Абхазии, и деревья. Да, я бы сказал, что деревья меня даже поразили больше, да, потому что эти реликтовые сосны огромные, конечно же, это... Архитекторы все любят деревья, да, это очень сильно. И я только что слышу, что вы обсуждали уборку, да, в Сухуме. Я бы хотел сказать, что на улицах, в принципе, чисто, да, то есть такого количества мусора нет. Очень жалко, что, например, в том же Цитрусовом есть заброшенный, там клуб стоит, и центральная площадь. На мой взгляд, это такие шедевры, да, такой, да, кавказской, там, сталинской, да, архитектуры 30-х. Я читал эту лекцию по приглашению Алхаса Кварцхелия, и он меня успел свозить еще 13 числа наверх, на гору, туда, к телебашне, но мы наверх не поднимаемся, старый Сухум. И там сейчас идет ремонт колоннады, которая окружает эту дорогу. Да. И тоже я хотел бы, как-то отметить, в общем, процессы, идущие в России и в Абхазии с точки зрения архитектуры, да, и визуального ряда схожи. Может быть, Россия в чем-то продвинулась дальше, не скажу, что в положительном направлении. И эта колоннада меня просто на самом деле потрясла, при том, что она очень камерная, и с нее сейчас снят, видно, старые слои краски, и видна эта патина времени, и я вижу, что ее сейчас зашпаклевывают и превращают она превратится в новодел. И очень жалко видеть, когда это исчезает, когда эта патина времени
исторического, да, превращается вот в такой муляж, Надо при том, что это исторические здания. Людей, да. которые этим занимаются. Вот. Уточним этот вопрос. Потому что ты, я как немножко понимающий в отделке, да, в том числе реставрационными материалами, вижу, что там хорошие минеральные краски, и не нужно пытаться вот как бы все обновить тотально, потому что это убивает вот именно какой-то местный дух, ощущение времени, истории, потому что все-таки Абхазия, да, как государство и как территория, населенная давно, и обладает этой богатой историей и культурой. Да. А как вам показалось, вот это, о чем вы говорили, дорого, богато, да, оно не наступает ли здесь? Все-таки. Вот у нас тут, конечно, такое, как бы в обществе следят за этим. Есть организация Харахакалак, они прям, ну, как бы всегда какие-то общественные акции проводят, дискуссии организовывают на эту тему, и как люди к ним прислушиваются, это архитекторы. Вот. И вот в этой связи у вас, вот как у человека стороннего, да, со свежим взглядом, как вам показалось? Я бы не сказал, что это там доминирует, но, например, вот я увидел строящийся какой-то 9-этажный дом в центре, да, который, явно выбивается из масштаба, и Сухум хорош вот этой малоэтажной, как раз там 2-3-этажной застройкой, центр, да, вот, он самоштабен человеку, и как бы застраивать это высотными домами, на мой взгляд, было бы неправильно, потому что это, в общем-то, убивает его индивидуальность, да. А я скорее увидел, на самом деле, в этом смысле, там, Сухум и те города, которые я проезжал по пути, они похожи на малые города России, и некоторые даже без войны стоят в таком же разрушенном состоянии. И понятно, что люди выживают, что они должны на чем-то зарабатывать, что они принимают там экономически для себя выгодные решения, и там появляются те же заборы из профлиста и так далее. Да? То есть вот тут... Но количество сохраненной все-таки исторической архитектуры и даже там советской архитектуры, оно в том состоянии, когда оно еще вот, скажем, аутентично воспринимается, да? Ну вот вы говорили, что на лекции вы делились как бы своим творческим путем, скажем так, да? Экспериментом каким-то одним из... Какие проекты вы выполняли, и, на ваш взгляд, наиболее удачные, которые были бы интересны, допустим, здесь, в Абхазии? Вы знаете, я как бы начинал, во-первых, я 91-93 год уехал, учился в Англии, вот, причем там подрабатывал на поле для гольфа эти 2 года, да, косил траву, строил заборы, да, то есть такой хороший физический опыт, вот. И потом, вернувшись, за эти 2 года так много произошло изменений в России, там буквально месяц за год можно считать, что, в общем, мне было сложно как бы войти в профессиональную деятельность. Какое-то время я поработал в Моспроекте, да, успел там поучаствовать в строительстве башни у Павелецкой, на эскизном этапе. Потом открыл свое бюро, и у меня были заказы, частные заказы, да, дома, коттеджи, там, рестораны. Вот. Какое-то время немножко поработал в промышленной архитектуре. И в итоге я сейчас больше занимаюсь преподавательской деятельностью, потому что я вижу, что она как бы больше нацелена в будущее, потому что, любой проект, он делается когда-то, и вот получается, что ты работаешь с идеями, которые были 3 года назад. А в этом смысле общение со студентами и какое-то их расширение кругозора и своего, и их кругозора, да, оно, больше, мне кажется, будет влиять на нашу жизнь, чем те проекты, которые, можно было бы сейчас построить. Да? Вот если бы у вас была возможность, или вы бы посоветовали кому-нибудь, из своих коллег, там, автору, архитектору, что-то спроектировать здесь, в Сухуме, в стилистике, характерной для нашего города, что бы это было и как бы это выглядело? Вы понимаете, для того, чтобы рекомендовать какие-то функциональные вещи, да, я не знаю город. Единственное, что мне кажется, что здесь есть богатая культура местных материалов, которые, к сожалению, что имеется в виду? Как местный камень, ракушечник, да, есть какие-то вот такие, почти ручные бетонные здания, да. Есть, опять же, оштукатуренные фасады, каких-то домов здесь, да, то есть это есть те материалы, которыми, например, выстелены дорожки, да, вот большие, например, в тех же Сосновой роще огромные плиты из известняка. Они выглядят, почти как вот дорожка вокруг Акрополя в Греции, да, и я бы рекомендовал, как-то сужать цветовую палитру немножко, да, проявлять зелень, которая прекрасно обвивает фасады, и в отличие там от Северной России, в общем, она растет круглогодично, и пытаться сохранить вот какие-то естественные материалы, которые, естественно, стареют, да, не пытаться сделать все новым, вылизанным, с какими-то модными
часто продаваемыми через сети материалами. И, кстати, вот по поводу пластиковых окон, это тоже боль везде, особенно в вашем влажном климате. Когда нарушается вентиляция, то плесени не избежать. И вот даже в каких-то помещениях, в которых я был, я вижу, что вентиляция нарушена, и это возникает. То есть вот даже вот такие простые вещи... Вот эти. Да, даже такие простые вещи, как пластик, они в этом климате могут играть очень плохую роль. И, конечно же, дерево. Опять же, вот мы с Алхасом Кварцхелия когда обсуждали, например, в Швейцарии еще в середине XIX века был принят закон о сохранении границ леса. А в середине 20 века они завязали лесную промышленность и сохранение лесов в один цикл, когда налоги от лесной промышленности идут на поддержание лесов. Потому что то же самое сели, укрепление склонов. Вот. И в этом смысле развитие деревянной архитектуры здесь, на местных каких-то ресурсах, тоже могло бы, дать, с одной стороны, развитие каким-то традиционным методом, с другой стороны, помочь поддерживать баланс экологический лесов. А вот мне очень интересно, что бы вы сказали о наших заброшках, да, что с ними делать? Их сносить, их реставрировать? Понятно, они в разном состоянии, но тем не менее, вот как архитектор, что бы вы сказали? Вы знаете, вот даже здесь недалеко стоит особняк из камня, да, в общем, он реставрируем, да, вот, понятно, что тотальное обновленчество такое не нужно, что можно оставлять какие-то старые поверхности, дополнять новое там, где это необходимо, то есть использовать минимум нового, чтобы сохранять старое, и снос. Например, на мой взгляд, даже какие-то, я видел, панельные здания, да, если их возможно восстановить, они часто качественнее, чем то, что строится новое. Если, опять же, после инженерных обследований, да, это возможно. Вот вы, когда говорили о колоннаде, затронули тему, что нужно больше специалистов, наверное, реставраторов. У нас, наверное, с этим чуть-чуть сложнее, чем просто тем, чтобы, допустим, все это как-то обновить, побелить и так далее. Вы знаете, это даже не столько речь о реставраторах, сколько о каких-то правилах. Например, в средневековом Риме есть правило, что вы не можете просто взять и у исторического здания оббить полностью фасад и заново оштукатурить. То есть у вас отлетел кусок, значит, вы берете тот же материал, его заполняете, и у вас за счет этого остается вот эта патина времени, да, каких-то смены поколений, да, то есть там не нужны такие суперспециалисты, реставраторы, как в Петербурге, например, которые восстанавливают. И это вопрос, скорее, даже не столько реставрации, сколько культуры самих рабочих и их видения, потому что многие люди даже просто не видят в этом хорошего. Им кажется, что если новое, это хорошее, да, а это далеко не всегда так. И вот это превращение архитектуры в такую компьютерную картинку, которая происходит в Москве, кстати, да, это кстати, очень грустно. Потому что Москва, на мой взгляд, я из Москвы, я там вырос, да, и вот Москва, в общем, центр ее практически вымер, да. Если там жило в пределах Садового 3 миллиона, сейчас 300 тысяч. Вот, это такая большая гостиная, где все вылизано, да, и жизнь уходит, вот такая жизнь визуально. Но это, опять же, я понимаю, что тут есть экономические факторы, да, что людям проще из профлиста поставить забор, чем, там, не знаю, из бамбука эти палки нарезать, да, который, кстати, растет в Абхазии, да, прекрасный материал. Вот. Поэтому мне кажется, что это просто еще это вопрос культуры, да, какой-то собственный и уважение к собственной истории, да. То есть не пытаться ее заменить. Да, есть здания, разрушенные войной, но почему бы там не сохранить следы, но строить в нее что-то? Стратегий может быть очень много разных, да, работы. Понятно, что если она в аварийном состоянии, то нужно сносить. Но, может быть, при новом строительстве нужно сохранять эти габариты, высоту. Бывают такие фрагменты, реально очень красивые. И жалко как-то все это. Как-то бы использовать. Да. Возможно это так вообще сделать? Возможно, конечно. Есть примеры достройки, встройки разных, да, домоналичивания. То есть технологически это возможно, но, опять же, это упирается в том числе и в экономику. Очень коротко, буквально двумя-тремя фразами. Вот сейчас дизайн-код города разрабатывается в Сухом. А что бы вы сказали по этому поводу? Что привнести? Я бы привнес наличие натуральных материалов в отделке. Вот, и какое-то ограничение палитры, вот, и, наверное, какое-то уменьшение площадей графического дизайна всякого, да. На самом деле у нас тут супруга родилось выражение «дизайн на оба ваших дома». То есть не очень хорошее.